Всем привет! Вы на канале Польза.нет Live, меня зовут Саня, и здесь только максимально подробные стримы с человеческим лицом, как и обзоры. И сегодня я расскажу вам о смартфоне под названием OnePlus 12. Я думаю, вы не удивились, потому что увидели его и на обложке, и так. Основной канал Польза.нет, 428 тысяч подписчиков. У меня есть еще есть телеграм-канал скидок, взаимопомощи. Мой личный телеграм-канал, они основные. Есть еще новости и много всего другого. По ссылкам в описании можете посмотреть. И самое интересное, наверное, это мой личный телеграм-канал и взаимопомощи. Почему? Потому что в личном я скидываю примеры фото, видео, мы общаемся по поводу железок до обзоров. В телеграм-канале скидок, соответственно, самые приятные цены во время распродаж. Ну, а в телеграм-канале взаимопомощи вы можете сформулировать, что вам необходимо, и по вашему ТЗ люди вам помогут. Напоминаю, что меня зовут Саня, и теперь перейдем, в принципе, к OnePlus 12. Первое, у меня стойкое ощущение, что у них один дизайнер с Redmi K70. Я очень странно начинаю, но я сейчас объясню вам почему. Потому что у нас есть мраморная тыльная часть, и такое ощущение, что вот эта индустрия моды из разряда, знаете, Hermes и всего остального, она перешла в смартфоны. Почему? Потому что даже вот эти вот штуки, это Redmi K70 Pro, почему-то копируют. Разумеется, стримы будут на все эти смартфоны, на Vivo X100 Pro. Я недавно летал во Вьетнам, в это время мне пришло много смартов, я их не пообозревал, сейчас будем обозревать. Так вот, к чему это все? К тому, что OnePlus 12 почему-то выглядит частично по расцветке как Redmi K70 Pro. Если говорить о разрешении, оно здесь космос с плотностью пикселей, тоже космической, 120 Гц экрана, LTPO, все дела. Но нам не это важно. Нам важно что? Что, во-первых, фронталка здесь 4К 30 FPS стала. Ну, я считаю, что это такое половинчатое решение, потому что в 4К 30 FPS свое лицо снимать такое себе. Либо на штативе, либо уж включать 1080p 60 FPS. Всем привет, Дмитрий привет, Егор, Марцевскин. Почему стрим сегодня так поздно относительно меня, а для тех, кто смотрит запись с утра, почему он с утра, вот это вот Samsung S23 FE, который я купил, по-моему, за 58 тысяч рублей, не способен даже в 720p стримить после всех моих извращений и ухищрений. Я ношу его уже 3 недели. Это знаете, как народ пишет, там, я использовал там месяц, неделю. Но я не знаю, у меня все смарты там по несколько недель очень часто получаются. Какие-то бывают за редким исключением неделю. Невозможно за одну неделю понять, до какой степени дно Samsung S23 FE. Потому что много, просто бешеное количество фотографий, видео примеров на лайв-канале я выгрузил. Но вот столкнулся с каким-то элементарной вещью, стримить так же, как сейчас. Как, кстати, звук, нет ли перегруза? Если есть перегруз, то я заново начну стрим. А если говорить об экране, минус для меня в том, что у OnePlus 12 у нас такой полуводопад. Полуводопада я не люблю, играть менее удобно. Довольно странная плавность, странная, потому что она вроде есть, а вроде бы какая-то непонятная штука с тачем. Лично у меня ощущения были до того, как я начал стрим. Если говорить про камеры, я уже повторился, что в 4К 30 FPS фронталка может снимать, основной модуль в 4К 60 FPS, но на ультраширик в 4К 60 FPS он в стоковой программе переключаться не может. Там так могут Samsung. Но еще много кто может. Тем более не может на фронталку. Но, опять же, это тоже другая история. Мы не будем хейтить OnePlus за то, что они пытаются сделать что-то интереснее. Смарт не на кислороде, а на ColorOS. Пока он стоит адекватных денег, в глобалке, я думаю, будет неадекватных денег стоить. Почему я на него на первого стримлю? Потому что сейчас в каком-то смысле это опять топ за свои деньги. Не потому что они задушили чуть-чуть процессор, вон у меня даже 2 миллиона баллов в Antutu с включенным кондиционером без чехла не проходит. А по той магической простой причине, что они каким-то образом прокачали память. И она выбивает в Antutu аж 180 тысяч, я такого нигде не видел. Нет, это фронтальный модуль, напоминаю, что съемка ведется всегда во всех стримах на Твиче. Сначала на фронтальный модуль, а потом я стримлю, соответственно, игру. И я надеюсь, что вы поставите лайк этому ролику, подпишитесь, потому что подобное не делает никто, всем жалко времени прямым текстом, потому что для вас это 1 час игры, а для меня это, разумеется, настройка, обновление. Там прогон тестовый, после прогона тестового все это дело мы, когда закончим, выгрузка на YouTube, обложка, описание и все остальное, и потом поделиться. То есть это не час, не 2 и даже не 3 работы. Вот. Но мне это делать интересно. Почему? Потому что это в каком-то смысле альтернатива стримам.
всем, кто хочет со мной пообщаться, вот ты приходишь просто на стрим, 9 человек в онлайне. Понятно, что когда я стримлю на основном канале, там последний раз было 800, до этого 1200 в онлайне, все вопросы не ответишь. А так мы можем, вот маленький коллектив, приходите, ловите стримы и общаться. Тем более стримов сейчас будет много. Если говорить про яркость экрана, ничего космического я не нашел в нем. Про шим меньше 15%. Про процессор, разумеется, Gen 3 8, но я уже повторяю, что он в минимальной комплектации не выбивает больше 2 миллионов. Джон Вик, помню, как мило. Помнишь ли ты меня? В жизни я тебя не видел, в сети видел. И в целом фотки наделаю, стандартно сравню с iPhone 15, потому что стоит он также плюс-минус, чуть-чуть iPhone 15 дороже по видеосъемке. Опять на меня будет море хейта, что я про него вспомнил. Но я повторяюсь, что по мне самый днищенский яблочный смартфон нужно сравнивать со всеми андроидными флагманами, чтобы кто-то что-то понимал. Вот как сегодня, допустим, в личной телеге я скидывал на обзор, получается, не обзор, я скидывал море фотографий в одних и тех же условиях с 10 смартов. iPhone 15 Pro Max, iQOO 12, посмотрите. Так, все, душевный какой-то разговор закончили. Я перехожу в игровой процесс и вместе с тем я расскажу вам, во-первых, покажу меню. Надеюсь, что он не вылетит. В настройках, вот смотрите, у нас об устройстве, ColorOS 14 версии, последний самый, гуглите сами, потому что включу обновиться, он может слететь. По поводу шима я уже сказал, в одном положении он показывает только 15%, во всех остальных он показывает меньше, то есть показывает 10%. По люксам, 965 люксов сейчас, если говорить про адаптивную яркость я отключаю, масштаб видите, автовыключение видите, частоту максимум и разрешение экрана максимум. То есть ему должно быть максимально плохо. В чем идея, вы сейчас поймете. Так, заходим в PUBG New State, если это дело не вылетает. Game Engine сам по себе включается. Если хотите, я могу включить Game Turbo, но по мне, ну я не знаю, я бы не хотел. То есть я бы не хотел. Поэтому мы и не будем этого делать. Мы всегда штатно, стандартно все гоняем. Напоминаю, что у меня на руках еще Red Magic 9 Pro Plus и еще много всяких других прелестей. Поэтому приходите, будем еще гонять много чего. И я думаю, что вам это дело понравится. Напоминаю, что еще будут обзоры одним кадром. Это когда я в течение 10 минут хожу и рассказываю об устройстве. Еще много чего будет. Надеюсь, что вы придете. Так, у нас все еще 100%. Последний процент, как всегда, самый-самый большой. Мы включаем секундомер. Вы заметьте, я уже 5 минут разговариваю, он не сбросил ни 1%. И я думаю, да, 3 будем ставить, потому что так он дольше выживет. Все. Напоминаю, что здесь есть такой же механический переключатель звука. Вы видите режим звонка, режим без звука. И все. Начнем. У меня есть идея пару часов поиграть сегодня. Ну как оно пойдет, может 30 минут отыграем, и уже поймем, что он все сбрасывает. Я, разумеется, понимаю, что как только его начали 960 люксов. Его начали обозревать, мне прям понравилось, когда народ... Большинство, я не увидел, если честно, игровых тестов. У меня есть смутное ощущение, что есть задача от серых продавцов, чтобы, короче, его сильно не гонять. Ну, это как с пикселями было. Сначала облизать, сколько надо продать на старте, а потом уже будет как бы реальный обзор. Хотя, с другой стороны, ну чего там реального делать, вот по факту. Ты взял, вот так включил и поиграл чуть-чуть. Ну, допустим, уже сразу увидел 66 FPS, 69. Конечно, он не сбрасывает яркость. 62, 75. Я не знал, если честно, я просто подозревал. Я обычно, когда вижу у своих собратьев отсутствие игровых тестов и фразы типа «ну, мне надо его потом проверить», и ты такой сразу «ну, понятно, миссия ясна». Так, ну хорошо, все, напоминание мы увидели. 64, да что это такое? Самый холодный, как они говорили, процессор. Ну, конечно, задушенный. Я еще и гипсы посмотрю. Вы извините, я не радуюсь, что OnePlus хуже. Просто на Gen 3 я уже тестировал какие-то устройства. Я радуюсь, что моя догадка, она оказалась реальной.
То есть, ну, как сформулировать, что грамотно народ просто углы вот так вот оббежал просто плавненько и все. Ну, зачем говорить же, вы же не продадите тогда потом ничего через разные магазины, если вы сможете. Как так быстро достало, я рассказываю, что мне Владимир привез. Ну, вообще, я бы один черт купил бы в Китае, мне довольно быстро все приходит. Это одна из причин, почему я нахожусь именно здесь. То есть реально вивовские смарты, посмотрите X100 и все остальное. А так я Владимир... Ну это получилось... короче, в Китае, Владимир, мой друг, был в Китае по бизнес-делам, он не занимается перепродажей чего-то там. И я его попросил слезно, чтобы он на обратном пути приостановился, зашел в магазин и купил. И в итоге он купил, но я говорю, реально дешевле, не дешевле, дороже, чем на Али на процентов 10-15 в обычных китайских магазинах. Вот, если бы я покупал на Али, оно было все дешевле. Но смотри, Вентура, Вертуха. Вы, наверное, если уже заказали, спросите у людей, которые вам его советовали. Потому что, конечно, процессор они ограничили в охлаждении. Почему? Потому что вот FPS, видите, магическая. Внутренний счетчик. Я просто был уверен, я серьезно, когда увидел чуть меньше 2 мультов, думаю, что же они сделали? Вы уже Red Magic 9 Pro Plus, да, купил, уже он у меня. Я же говорю, я купил, получается, насколько у меня было. Ну, не насколько было, если честно, все, что я хотел, потому что Realme 5 Pro еще не было. Опять позорить будете. Позорить будете. Кого, тебя? Джон Вик, я сейчас тебя забаню и все, если у тебя настрой такой негативный. Нас 10 человек, мы в тельняшках и просто пообщаться. А мне не надо позорить смартфон. Вот 62 FPS. 62. Все в порядке. Самый холодный Gen 3, говорили они. Как я люблю своих собратьев по цеху прям. Я не к тому, что я весь фея. Просто, ну, как бы мне не быть... Быть другим-то и невозможно. То есть я придумал вот эту штуку, что я тестирую в 2 вариантах. И потом, ну, не знаю, не протестировать и сказать, ой, я не знаю, а почему это я не протестировал? Ну вот потому что, ну зато вот в тестах он же нормально себя показал, фоточки посмотрите, видео посмотрите, а в игры нормальные мужики не играют, и в общем в целом вы все поняли, идите покупать. Вот, наверное, так бы было норм, но оно уже не получится, потому что я уже делаю стримы, и да, делитесь по возможности, потому что думать не надо, то есть думать не надо, ты просто качаешь PUBG и в одинаковых условиях просто все тестируешь. И да, он прохладненький, так а чему ему не быть прохладненьким? Он что надо сбрасывает просто и все, вон типок, который какой-то побежал, а я без шлема, а я бесшлемный тип. О, даже учитывая, что это бот, он был в шлеме. А я не бот и без шлема. Скарл тут у него. Ну ладно. Интересно, зачем главное, для чего они душат процессор? Для того, чтобы не грелся он и все. И так у тебя получается вроде Gen 3, а 60 FPS у тебя нету. Та-да! Ну как бы и все, и норм. PUBG, а кому нужны? Нормальным людям разве нужны? Кстати, вам наушники Redmi Buds 4. Как вам наушники? Можешь посмотреть. Джон Вик, я тебя сейчас забаню сразу. Не задавай вопросы, на которые уже были обзоры. Посмотри, мы здесь общаемся по предметно. Предметно это когда люди уже посмотрели мой обзор, и нам есть о чем поговорить. Когда они не смотрели мой обзор, мне не о чем с ними говорить. Это абсолютно разумно. Вот если бы ты делал обзор, тебе бы было приятно с кем-то общаться, кто приходит к тебе и говорит, а ты вот кратко перескажи, потому что мне лень его смотреть. Знаешь, сколько у меня в личку таких людей приходило? Ненадолго, правда, но все равно приходило. Пинг ты возле сервера живешь? Нет, но у меня гигабитный нет, все по фэншую. Так, М-ку надо взять. Я предполагаю, что это тоже бот, но с СКС, за что ему огромное спасибо человеческое. И расширенный магазин я... А почему?
Так, и X4 все норм. Опа. Хорошо, что бот. Спасибо за то, что ты бот. Если ты бот. Если не бот, я сочувствую, что у тебя смартфон какой-то дешевый, и ты не среагировал. О, от души. Еще и с патронами. Как у кого день прошел? У кого какие планы? Так, СКС-ки, все. Все по фэншую. И здесь у нас есть использовать. Настроить. Здесь у нас будет 75 патронов, да, по-моему, уже. Но все равно у меня здесь... кто у меня? У меня здесь ботов. Боты будут, но не в диком количестве. А, по мне даже попали, смотри. На работу скоро выезжать до утра, Дмитрий. Ну, это неплохо. Хорошо, когда работа есть. Плохо, когда ее нет. Нет? У меня сейчас 0.36. У меня сейчас 0.36. Планы купить смарт только выбрать не могу. Глеб, значит, он тебе не нужен пока, и все. Ну, это мораль-то проста, правда? Смотрите, какой волшебный, не греющийся смартфон. Только 54 FPS в PUBG показывает, а так... А зачем вам еще FPS? FPS же просто, чтобы было написано FPS, и вам сказали, что он прохладный, и все. Нужен, я экран разбил. Пам-пам. А бюджет? 2:30 ночи у меня. Что у тебя было до этого, Глеб? Ну, ты, конечно, извини за грубость, пролюбил все скидки. Конечно, жирные смартфоны можно сейчас на наших площадках найти, если они довезут их. С баллами там и остальными прелестями. Но, как говорится, не факт. Так, а почему он... А, он встал, все, я его просто с него снял, он подумал, что с концами я хотел снял. Я просто хотел его поставить на 416. 2:30 ночи. Так, как мы едим? Вы заметьте, он вообще ничего не съел, уже 9 минут мы стримим. Отработал на заводе, ужин готовлю, смотрю стрим. Лисман, а ты кем? Слесарь, столяр, сварщик, начальник цеха, если не секрет. На OnePlus и X100 Pro. Ну смотри, на X100-то был обзор, а он особо, думаешь, будет отличаться от X100 Pro? О, все. Старший кладовщик. Ну, это значит, что можно, мне кажется, чем-то параллельно заниматься, правда? Или нет? Или я переоцениваю твою работу? Это та работа, на которую потом через 3 года спрашивают, а у вас еще и зарплату платят? Да? Или нет? Ну все, огонь. Главное это мозг, как говорится. Если камера сильно лучше, а кто тебе скажет, лучше она или хуже? Только ты сам. Ну а на фотку на X100 Pro, на X100 ты исходники видел? А зачем тебе камера лучше, если не секрет? Я прям неприятные вопросы задаю, я понимаю. Если не хочешь, не отвечай. Я сам себе местами неприятен. Просто я пока блогингом не занимался, мне камера была, если честно, ни к селу, ни к городу. У нас как-то так всех убедили, что она прям must have. А почему must have, непонятно. Почему она нам необходима? Нам, мужикам, в расцвете сил. Перед смертью. Это у меня перед смертью. 40 лет, все уже. Половинка на серединку уже давным-давно прошла. Осталось хотя бы 500 000 подписчиков набрать, и все. И пусть YouTube закрывается, и меня закапывают. Я все, что я мог, я сделал. Глеб. Какой у тебя до этого был смартфон, Глеб? OnePlus 9 Pro, ну X100 покруче снимает, даже соточка. Интересует оптимальный смарт для стримов, шахматы. Дмитрий Воронин, это за стёб засчитывается. Для стримов шахмат. IQ Z8. Для стримов шахмат волшебный просто смартфон. Не шучу, кстати. А зачем я бегаю? А что я ищу? Все, уже максимально же упакован.
Я все равно лучше ничего не найду уже. Мне бы надо было спрятаться и все. О, здесь лутался кто-то. Так, а куда я иду? А и так в серединке зоны. Это какая-то, да, такая белиберда. Там, куда я иду, зачем я иду, куда я бегу. О! Тихо. Так, он куда-то забежал. Сейчас будут меня выглядывать. Нет, чтобы подождать, да, как он лутаться будет. Там мотоцикл. На Мэджике посмотри на 9 Pro Plus. Я уже делал кружочек. А, кстати, я могу даже примеры фронталки поскидывать. Завтра давай. Я, если честно, посмотрел, вот я пожалел, что я так много смартфонов купил, потому что когда ты покупаешь, во-первых, S23 FE меня просто выморозил. Ну вот иногда ты покупаешь какую-то вещь, а она оказывается таким трындецом. Вот. Так, я не хочу туда идти. Вот я прям уверен, что они там залипли. О! Откуда он там кидает? О! Вижу их. Вижу типов. Но их все видят тоже. Вполне возможно, он заползет на крышу. О! Вижу. О! Вижу. Бошку вижу. Что же за беда-то такая? О! Сзади. Отлично. Отлично. Спасибо, что ты бот. Был бы не бот, мне бы была хана. Так, и почему я не вижу ничего? Все. Все взял. Так, и зона там. Ха! Вот так вот я добегался. А с прошивками они могут пофиксить? Что именно, Тесай? Могут, а могут и не пофиксить. Вы помните, что я делаю обзоры через довольно... то есть народ сделал обзор 2,5 недели назад, у меня уже другая прошивка. И так как конь не валялся на данный момент, что он будет валяться чуть позже, ну, надейтесь. Надейтесь. Я же на данный момент просто показываю, потому что очень часто, допустим, довольно забавно звучит, что Анафин CF, помните, часы обозревал? И там даже не было кириллицы в сообщениях. И все их захейтили, они у меня в топ-1, в топ-10 на первом месте до 10 тысяч, потому что их можно было там в 5 купить. Их сейчас тоже можно с баллами в 5 тысяч купить. И кириллицу завезли. То есть сейчас реально их стоимость, я бы спокойно за них 8 советовал отдавать, а они реально висят за 6. А к чему это все? К тому, что, а зачем я сюда еду? Я не знаю. Я еду, потому что здесь есть дроп. И сюда кто-нибудь придет. И мы будем погреблены. О! Ничего ж себе. И пулемет еще есть какой-то блатной. Покруче того. А почему я не беру вот эту вот штуку? Не здоровье у меня не берется. Все. Он какой-то большой, по сути, вот это здоровье. Ох ты, ёшки! Вот он. Полумесяц. Что за беда-то? Вот ёшки. Так, где тут зона? Там она будет. Ух ты, ё! Давай, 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 давай. Есть. Блин, да что ж такое? Со всех сторон, что ли?
Вот одного патрона не хватило. Сдаться, а я смогу спрыгнуть сейчас? Нет, не смогу. Надо было не сдаваться. По поводу угриновских ушей. Смотря какие. Ладно, мне дали какие-нибудь... Да, мне дали даже золото. Сколько-то там баллов. Очередная позорная игра. Так, Ace 2 Pro не греется и 90 FPS. Тесай, ну, опять же, давайте мы помним, что я обозреваю... Я вот сделаю обзор, когда тогда скажу свое мнение. Сейчас я просто в шоке, как и вы, но не в шоке, потому что, еще раз повторяюсь, я, как и вы, посмотрел обзоры на этот смартфон. И пришел к выводу, что здесь что-то не так. И вот не так, оно вы видите прекрасно сейчас. Ест он очень мало, нереально мало, то есть 17 минут он съел всего 2%. За счет чего? Правильно, за счет того, что он сбрасывает, что? Учитывая, что разрешение у него высокая и герцовка. Мощь процессора и все. Он каким-то образом обрезает вообще все. Дайте я проверю, кстати, с яркостью, что у него. Что-то делает. Как-то он что-то где-то придумали. Я вам даже скажу, что он и яркость не сбросил. 930 люксов. То есть смарт, ну, уже начал греться, окей. Ну, я настроен его потестить. Но 99,9 в периоде я его буду советовать. Почему? Потому что опять заклюют. Прощайте. То есть, почему я буду советовать вам? Потому что я не посоветовал OnePlus 11, его не было у меня в топах, и меня возненавидели все, хотя я там гнал все время народ. Покупайте 9 Pro, 10 Pro, 10, 9, они были волшебные за свои деньги. А сейчас 11 был вообще ужасом просто. Я не понимаю, за что было платить. Они с OnePlus объединились. На кислороде было бы круто, но он будет на кислороде космос стоить. Про угрин я не ответил. Или ответил. Смотря какие угриновские уши. А почему не анкера? Вот смотрите. Я к анкеру не имею вообще никакого отношения. Вообще никакого. Ну вот просто. Но мне кажется, что, учитывая, как часто на них распродажи, посмотрите какие-нибудь А2, там, не знаю, анкер. Много всяких у меня в телеге скидок. Да, они же реально по 1,5 штуки продают просто классные наушники. Не какие-то там средненькие, а классные. Угрин дешевле, чем 1500 Ума. За 800 рублей ты хочешь уши? Купи Redmi. Хотя лучше, еще раз повторяю, супер дешевый анкер. Мое мнение. Твое мнение, разумеется, может быть отличным от моего. А зачем? Или ты понимаешь, очень часто еще, если на стрим приходят продавцы, то целесообразность конкретно стрима на стриме пиарить довольно неразумно, если честно. И понеслась. Так. В общем, неразумно я прыгнул, меня здесь завалят. Мне кажется, он сбросил яркость. Вот сейчас он скинул яркость как раз. Вот сейчас он сбросил яркость и прям конкретно сбросил. Или у меня глюк. Но если у меня не глюк, то нет, он мне конкретно сбросил, там просто ночь. А вот и видите, да, нагнал на смартфон. Я просто перетестирую, как это называется, проверяюсь, потому что у меня были уже истории, когда я не замечал, потому что была вроде бы ночь, а потом ты такой проверяешь, а когда он сбросил яркость, а непонятно. Все, когда будет день, тогда проверим. Там заруба уже капитальная. О, тип бегает, вы видели? Так как там тип бегает, я поехал оттуда. Да, еще и очередью, вообще шикарно просто. Просто шикарно. Мне кажется, что мне там делать нечего. Особенно без всего. Хоть что-то надо взять. Хоть в каком-то домике. Потом уже с кем-то разговаривать по этому поводу.
Очень нравится мне, что здесь механический триггер есть. По изменению громкости. Яблоко от этого ушло, но мне вообще не важно. Я привык к этому делу. Хотя многие считают, что это бесполезная штуковина и даже в каком-то смысле вредная. Опа! Там вот кто-то меня уже лупил. Пытался. Откуда? Вижу. Отлично. У него уже есть лут. Вообще, вы прикиньте, как он успел залутаться. Вот на таких, как он, и держится вот эта игра. Еще и пулемет. Волшебный тип. Опа. Ночью, конечно, видно плохо. Опа. Ёшки. Так, надо дропаться. И все будет норм. А не ждать. У моря погода. Тем более я могу на канал спрыгнуть, и там точно никого не будет. Я хочу больше накладные вклады, уши, пусть универсальные, но больше для игр. X3 что выбрать? Сокращение мата не используем по возможности. А по поводу того, что полноразмерные ушки, можно и Угрин, можно и Базеус взять. Вообще вариантов море. Анкера, потому что дорогие, конечно. Еще и лдак. А зачем тебе лдак в игровых наушниках? Ума. Неразумно. Неразумно. Продолжаем банкет. Еще и арбалет взял. Так, а почему здесь крыша? То есть получается, что кто-то планировал, что только на крышу ты запрыгиваешь? Или нет? Наверное, можно как-то через окно выйти на крышу и спустить и подняться. Так, все. Вот не зря меня там убили, да? Здесь уже такой пулемет. Более серьезный. Да, дроп. Дроп. Интересно, где он? Или он меня видел? Он меня, наверное, тоже слышал. По-моему, это он. Так напряженно, да? И... Притом на дроп здесь упало человека 2. Минимум. Есть. Так, и... OnePlus подтянула в 12-й модели камеры по сравнению с предшественниками, не считая фронталку. Еще раз смотрите, уже примеры уже скинул в ночных фото. Считаю, да.
Так, и... Еще кто-то падает. Угу. Не нужен мне наемник. И уезжаем. Сейчас я уеду отсюда, потому что здесь горячее место сейчас. Если меня никто не снимет. Она, в принципе, уже ответила вам на все вопросы. Так, и... Это вот что такое? Это дроп? Или это чувак? Чувак. Ух ты, ничего ж себе. Кто-то по мне... О! Даже удачно стреляет, смотрите-ка. Но я там ни в жизни бы не увидел. Это, наверное, сверху. Куда попал? Непонятно, куда попал. Но я вот не вижу, где этот тип. Он может быть где угодно. Но учитывая, что я в центре зоны, мне все равно. Так, здесь байк. Я просто его не увижу в прицел. Вообще никак. Ага, еще и в такой. Может, X6 взять? Заказать. Опа. Я был близок. И опять был близок. С какой стороны этот агрессивный тип ко мне подбежит? О! Понятно, ему не надо подбегать. Ага.
Ох ты, ёшки. Увидели меня, увидели подлецы. Они в следующем году хотят выпустить серию Pro, может быть. Ох ты, ёшки. И еще и с этой стороны. Со всех сторон. Где вот мне прятаться? Обычному чуваку без команды. Всего раздербанили просто. Пусть идут сюда. Мне не особо нравится расцветка. Не нравится некорректно, потому что, ну, некорректно. Не особо нравится. Так, стоп. Чтобы они напряглись, да? Я не в ту сторону лечу. Меня пока не видят. Ага. О, ёшки. Это, вот это реально был сенсор. Вот это был сенсор. Вот я нажал на него и все. О! Так, чуть-чуть он греться начал. Такое ощущение, что дизайном, кроме Нуби, никто не хочет заморать. Ну, опять же, здесь на вкус и цвет. Давайте откровенно. Но он же не как у айфона. Кругляшки, как у Huawei. Как у Huawei. Не по центру, не по центру. Внутри какие-то серебристые штучки. Все по фэншую. Так, ну что же. Начинаем еще разок. Не норм дизайну класса. Раскладушка у них как в... Ну, я не стал покупать. Позже гляну. Так а чего там смотреть его? Смотрите, он 36 минут разрядился всего на 8%. Правда, это может еще значить о том, что у него прям конкретно неравномерный разряд. И вот то, о чем я и говорил, скорее всего, сегодня будет долгий и мучительный стрим. Настройки. Максималка. Так, ну я сейчас попробую сейчас зайти. Если что, в следующей катке. HD 90 Гц, то есть все full. Про фотки в телеге. Хорошо. Тут, кстати, единичка такая прорезиненная а-ля.
Пум-пум. Но повторяюсь, вот такие стримы, они максимально, да, можно включить игровой процесс и... Подождите, графика. Где здесь графика? Графика. Вот она. Ультра, высокий, включена, по умолчанию, оптимизирована, вулкан. Ну, вот здесь можно было бы графики высокая, но он и так, видите, не ест ничего. Давайте проверю еще раз яркость. Молодец, не выкидывает, в отличие от S23FE. Вот на его контрасте 952 люкса, он даже ярче стал. Такая магия. Самая крутая система охлаждения. Да, и она базируется на том, что просто сброс яркости. Ну, не сброс яркости, а сброс FPS. Еще раз, я напоминаю, что это Gen 3 и у нас 60 FPS. Я через часик включу вам поменьше графику, и мы попробуем поиграть с меньшей графикой и понять, где мы увидим 90 FPS. А греется, но чуть-чуть, в районе камеры. И то, опять же, 36 минут прошло. Да не, вообще, считайте, не греется. 36 показывает. Ни о чем. Напоминаю, что здесь у нас инфракрасный порт есть, но отсутствует мини-джек, что неудивительно. Хотя, с другой стороны, на Red Magic 9 Pro Plus он есть. Да, хорошо. Хорошо. Ну, говорю, мне тач не нравится. И экран водопад. Опять же, это все субъективщина. И на вкус и цвет все фломастеры на спиртовой, со спиртом, в принципе. В Астру полетим. А что в фотках в телеге, что не так? Делитесь, давайте расширяться. Давайте расширяться. Хотя бы, чтобы народ видел, как это все дело работает. Хотя, с другой стороны, чего? 10 тысяч, да. 10 тысяч у нас людей. 10 тысяч это уже прилично так. Я помню, ТГ у меня была 2000. 1000 была, как только я начал. Все-таки, о, канал такой большой. А это специфическая штука. Ну, то есть, это получается, что ты как Twitch. Вот, то есть, как взрослого человека заставить Twitch смотреть. Очень сложно. Если он не настроен над это дело. Так, и вот так. Раз, два. Мне кажется, что здесь сейчас набежит народа прям космос. Что мне просто повезло, что я здесь дропнулся. Что место нереально очуменное. Или может все думали, что здесь слишком будет много людей, поэтому не дропнулись. Что обычно здесь прям заруба лютейшая. По звукам здесь кто-то ходит, но я не вижу. Ладно. Окей. Если не вижу никого, значит никого нет, да? Будем делать вид, что так. Хотя там стрельба, видите? О! Притом такая, она одноразовая, то есть кого-то завалили. Обычно, кстати, на этой локации лежит какой-нибудь броник третий. Я его не вижу. Либо броник, либо каска третья стабильно валяется. Но не в этот раз. Ладно, окей. Круг мы сделали. В центр еще забежать. Понять, что там тоже ничего нет, да? Чего там забегать? Ради пакета с халфом.
Ну, кто-то кого-то снял. Меня ждут здесь или нет? И вряд ли он будет себя показывать. О, расширялочка. Так, окей. Через 2 поколения покупаешь? Ну что? Лишнее выбросили. Так, ну все, можно выбегать. Думаю, что вряд ли нас кто-то ждет, если это не бота. Но опять же, бот бы забежал. Бот бы забежал. Кто, когда продался BBK, поменялось все не в лучшую сторону? У OnePlus всегда были BBK-евской конторой и BBK-евским проектом. Опа. Или ты имеешь в виду, когда их решили показать, что они реально BBK, и BBK решила оптимизировать? О. На открытом поле обычно только боты стреляются. Так. Думаю, учитывая, что здесь тип сидел, то, скорее всего, кто-то из его команды здесь. Но не факт. Ну, хилился, значит, есть чем хилиться. Тоже, если логично предположить. Но интересно, если он стрелялся с кем-то, где этот кто-то? С кем он стрелялся? Так, все равно мне идти обратно. Нормально заряженный тип. Еще и с пулеметом. Но без, видите, без души, потому что он не взял ничего далеко стреляющего. О! Так, еще и оттуда, да? Но обычно долбоящеры только так стреляют, чувак. Еще вот там я видел типа бегущего влево. Карл Пэй, конечно, и Nothing Phone он сам тащит. Взял и ПО поднял лучше, чем Infinix за 12 лет, да? Ну да. И реализовал всю эту тему. 51 FPS. 59, 37 FPS. Вот оно, проседало началось. Через 46 минут. Вот за счет чего он стабилен. Не греется. Он сбрасывает частоту просто и все. Уже фриза. Вот он ген 3. Крутой ген 3. Так. И... Где типы? Я туда не пойду. Стопудово загасят. Вот туда бы поехать, но далеко. Хотя... Опа. Вот где там они зарубаются? Далеко они зарубаются где-то. Не поеду я. Рядом с городом всегда опасно подъезжать. Можно огребсти, не успев проехать даже.
Дроп, конечно же. 93-2-0 в играх лучше, я не знаю. Те же тапки, только в профиль. Но он яркость сбрасывал конкретно. Нет, он точно не лучше. Здесь вопрос не в процессоре. Процессор сам по себе нормальный. Он просто решили за счет... Так, а за счет чего? Подождите. Мне нужен дроп. И с честью закончить эту катку. Ну где же ты, где? Вообще все глухо. О, мы уже в зоне. 25 живых, еще много очень на этот отрезок. Еще они 100% бегают. Агрессивно. Бенза еще много. Все, фризы поперли. Я не знаю, сколько там FPS, но вот сейчас был прям долгий кусок фриза. Я слышу дроп. Точнее, где дроп-то? Слышу самолета, а дропа не вижу. О, вот он двойной. 265. Надо проверить мою метку. Сам себе проверить твою метку, да? Там вот будет заруб 100%. Что сейчас команды окрепшие. И все такие, это дроп для нас. Я такой, нет. Да, уже не вариант. Подождите. Ага, он еще и вне зоны. С другой стороны, кататься, а не бегать, максимально неразумная тема. Поэтому можно надеяться на то, что чуваки такие, да ладно. Ну что, дурачки вам. Так, и... Ага. Опа, все. Я просто шикарен. Я просто шикарен на самоподставе, да? Ну, все. 50 минут, выход. Настройки пока такие же. Давайте 1 час я обкатаю на этих настройках. Посмотрим. Он уже теплый, не супер комфортно теплый. То есть он просто теплый. Так. Плохо ему, плохо уже. Подбор матча уже идет дольше, заметьте. Положил глаз.
Нос чешется. Нос чешется к чему? К тому, что опять начал PUBG долго искать матча. Даже уже при 3. Человек пишет, понятно, что я его заблокирую, отвечать не буду. Почему? Потому что вот мы сейчас на стриме, почему не прийти также на стрим и не спросить, правда? Но прочитать я вам прочитаю. Вначале пытаюсь выбрать себе смартфон. Настроился на Tecno Phantom X2 Pro. 37 тысяч за новый на Авито. Просто понравился дисплей и дизайн. Но ваш обзор по факту единственный с критикой камеры, в купе с аргументами продавца из М-видео, то есть не только я более-менее адекватный человек, который не желает зла, но и продавец из М-видео не реклама, который не хотел, чтобы человек встрял на деньги и потом пришел его и побил. Рабочий вариант iQOO F8, но меня смущает дисплей, сейчас у меня сильно больше. Окител. Он прям решил из огня, да еще в больше огонь, да? А до этого были Mi Max 3, Mi Mix 2. На Авито я также наткнулся на Note 20 Ultra. Это прям вообще суицид. Почему? Потому что это прям старый. Какие подводные камни? Какие подводные камни, когда смарту больше 3 лет? Какие? Это один большой камень. И вроде из Кореи перекупы возят. Некоторые магазины радиорыночные продают под видом новых. Для меня принципиально большой дисплей и камера, которая может в 4К 60 FPS снимать. И классно. Вот. Хотя он изначально хотел на Яблоко 11 Pro Max на вторичном рынке. Но за 40 тысяч он нормально его не нашел. По-любому. Заблокирован. Мораль какая? Человеку лень смотреть обзоры, человеку лень смотреть стримы, человеку лень зайти даже в ТГ взаимопомощи. Он просто решил увидеть типа, который отвечает, и такой, напишу я ему. Правильно? Зачем стрим смотреть, как телефон подбирать? Зачем приходить в ТГ взаимопомощи и поиском пользоваться? Зачем топы мои смотреть? Все это для долбоящеров. А нормальные пацаны, они не смотрят ничего. Просто приходят такие, чё? Консультант. Притом я как бы консультант, ничего личного. Вот сейчас спрашиваете вы. Человек вообще ленивое существо. Да, но ему не было лениво мне написать эту поэму. Вот что интересно. С чем я буду сравнивать? Я буду с iPhone 15 его сравнивать. Я всех... Еще раз повторяю, что я понимаю, что разумнее, если ты продавец, продавать Android с Android. Почему? Потому что когда сравнение делаешь, человек выбирает из этих двух вещей. То есть я сравню OnePlus с Vivo и такие, OnePlus мне или Vivo, или с K70 Pro. Почему? Потому что вам будет казаться, что один где-то лучше там по камере или еще почему-то. А если ты сравниваешь его с нищенским экраном iPhone 15, когда все понимают, что это самая убогая модель в линейке, человек начинает задумываться, знаете о чем? Спойлер, о том, что ему не нужен новый смартфон. То есть, если новый Android не может ему предоставить то, что не может предоставить нищенский iPhone, то зачем ему Android новый? Дениска. То есть, это моя философия, это моя позиция, и поверь мне, если бы я был ангажирован, то позиция была бы другая. Яблоко, я тебе спойлер дам, если ты шаришь в теме, Sbanks. Посмотри сайт официальный, у кого Яблоко, у единственного из России, в принципе, за все время покупало рекламу. Это бородатый чувак. Все. Ну, притом это, кстати, информация не скрывается вообще никем. Ну, может быть, это вебы только знают. Меня рано или поздно найдут даже в Азии для того, чтобы за то, что я сказал 10 людям о том, что этот чувак всегда продавал им рекламу, утопить, но мне кажется, это дураку ясно. Так же, как он Samsung продавал рекламу и топил за них без шильдика, пока Samsung был в России. А потом он исчез офис, и все, и они его теперь хейтят. Или как эта схема с пикселями и всем остальным. Сначала, мы не разобрались в смартфоне, хотя я вам как техноблогер говорю, чтобы разобраться в смартфоне, надо 24 часа. И вот эти вот переобувашки из разряда, я вот получил пиксель и сразу не понял, что это днище, мне понадобилось 1,5 месяца. Серьезно? То есть, это все... Опять же, это мой взгляд блогера. Потому что за 24 часа ты можешь до такой степени в крив и в кось этот смартфон протестировать. Ну окей, ладно, там с PC-марком, установкой всего и вся 48 часов. То есть, если задаться, ничем там не есть, не пить утрированно, и заниматься только обзором смартфона, 48 часов у тебя обзор готов.
Абсолютно нормальный. 24 часа нет. Это как бы такой, не для флагмана. Какой-нибудь там C65, да. Опа. Опа. Мне интересно, это такой позиция у него была кого? Бота или не бота? Нет, с таким, наверное, лутом это все-таки бот. Что меня можно было просто съесть на входе. А чего я разоряюсь-то? Лавра не дает покоя. Не, я разоряюсь по поводу того, что просто что сам себе задаю вопросы. Что есть объективная реальность и реальная объективность. Если у тебя железка в руках, вот сейчас у меня железка в руках, что я могу сразу сказать? Сказать я могу сразу, что у него с тачем какая-то лабутень. Я ее не понимаю. Так, и помимо тачи у него лабутень с... О, SLR-очка. Вы видели это? Здесь вообще просто гениальные боты. С тачем и с FPS. Ну, то есть у него лаги. Лаги, хотя он ест очень мало. И даже, я бы сказал, ультра мало. Я думаю, что, ну, опять же, вот сейчас я говорю, он ест мало, FPS. Но мы еще поиграем с FPS. Я сейчас еще ультрабуст какой-нибудь включу. У нас есть для этого и заряд, и в принципе, желание, правильно? То есть это тот смартфон, который мне интересно именно потестировать. Но пока все плохо. И в первую очередь, кстати, надо, знаете, что сделать? Это дело не в FPS, а дело в попроще сделать графику. В следующей катке я сделаю попроще графику, и мы попробуем получить FPS заявленный. О! Вы тоже это видите? Еще бы развидеть это. Потому что, в принципе, у меня все вообще вот. Все есть. Все есть. Еще и щит есть теперь. Так. Так, все. Теперь я жду. Жду клиентов. Вот здесь надо поставить метку. Надо проверить мою метку. Чтобы не забыть про нее. Ага. Это 12-й, да. А что? Не нравится FPS 34? Есть какие-то проблемы с FPS? Да ладно. Надо разобраться подольше было. У меня смартфон 12 часов. Я уже его знаю как облупленного просто. Ну, наверное, потому что, да, я этим 6 лет реально живу. И у меня была реально ломка. Вот я катал, получается, во Вьетнам. И там все было грустно. И я еще взял Samsung S23 FE с собой. И C65. И было грустно в 3 раза сильнее, чем я говорю, как вы понимаете. И очень тяжело включиться после подобного рода смартфонов. Где мой этот? То есть самолет уже пролетел. Нет, не пролетел. Там какая-то машинка стоит, видите? Там стоит машинка. О, фриза. Не лютые, но прям ощутимые гигей, как я вам скажу. Так, ну что у нас? Где наши клиенты? Машинка здесь, машинка там. Неужели никто не придет меня уничтожать с 3-то машинами и дропом? По звукам там кто-то бегает. Или даже стреляет кто-то. Опа, куда он упал? Вот он. Или это мой звук? Раз, два, три и 4, 5. Все. Так интересно, он взял только 30 патронов. Получается, магазинов у нас нету. Ну ладно. Так. Ну. Во, смотрите, там тип какой-то полетел. Еще сзади кто-то катается.
Окей. Ох, лютые фризы. Фризы просто лютые. Ну, Ace 2 Pro, давайте, знаете, я бы так сказал откровенно, что ну вот не такая большая... Нет, разница очумевшая. Разница почти в 50% стоимости, даже больше. И да, ну, а что здесь намного лучше, чем Ace 2 Pro? Насчет, кстати, блокировки я пока не знаю еще. Я еще не уверен, что он не будет блокироваться. Но симка у меня вставлена. Пока проблем нет. Но, как мы помним, проблемы появляются потом. Но, опять же, у меня был смарт активирован в Китае. Попросил симку китайскую. Если что, она у меня даже есть. Для того, чтобы вставить и провернуть. И проверить, чтобы он работал. Так. Gen 2 на старте продаж тоже был шлаком, потом допилили. Я еще раз, о чем мы с вами говорим? То есть вы от меня какой информации хотите? Чтобы я рассказал, как все волшебно, или протестировал стандартно? Или когда он потом Gen 2? Он был... Почему? Где-то я видел FPS на Gen 2 50? У какого OnePlus я видел 50 FPS и фриза в PUBG? И где он? Ну, уехал, нет? Я так и не понял, он уехал или нет. Мне надо ружьишко апить. X8 взять. Почему мне магазин расширенный нужен? Все, что мне надо. Прокачать эту пушку. Опа, хорошо-то как меня снял он. Так, сдаться. И я смогу перелететь куда-нибудь? Нет. Да. Очень все так сомнительно, прямо скажем. Так, что у нас есть? У нас есть яркость. Час прошел. Во-первых, мы через час видим, что он уже начал больше есть. 16% в час. И он ускоряется по поеданию. Яркость он все-таки сбросил до 680 люксов. И, ну, это неплохо, я вам скажу, но де-факто. И теперь будем пробовать... Что мы будем пробовать? Мы будем пробовать его повысить FPS, да? Советуйте мне, что сделать для того, чтобы повысить FPS. Поможем OnePlus. Игровой процесс, графика. Давайте высокая. И HD текстуру выключим, да? Чтобы было 100% все в огне. Мы закрываем это. Мы закрыли. И включаем еще раз его. И потом можно еще Hyper Boost какой-нибудь включить. Включаем еще Hyper Boost, чтобы 100% он смог. Кстати, у меня есть же под него кулер на магнитной зарядке. На магнитке. OnePlus-овский. Прям по фэншую. Прям OnePlus. Только он с MagSafe. И поэтому он только под iPhone. Это магическая штука, да? Купить под OnePlus кулер и жидкостного охлаждения, а использовать его с айфоном. Кулер — это чит-код. Не, я не буду это использовать. Я и так кондиционер включаю периодически. Так, короче, Склифосовский. Мы включаем гейминг. Turn on. Гейминг мод. И все. Понеслась. Если он сейчас нам не даст 90 FPS, то в топку его. И давайте, я не знаю как, мотивируйте друзей, чтобы они лайки мне поставили, чтобы мы также гоняли в следующий раз какой-нибудь смарт. Жестко.
У меня сейчас на 7 железная крышка заказная, кулер магнитный Black Shark 2. В нашем темпо батарея в районе 30. Пошел в киберспорт. У людей на Твиче нет друзей. Тесай, почему? У меня есть друзья. Это мод. Разрешить. Так. Ну и, в общем, что мне еще сделать, чтобы мне показать 90 FPS? Давайте, друзья. 21 FPS после часа игры. Лучшее охлаждение на рынке. Как говорили они, мне надо его потестировать. Что тут надо тестировать? Погонять. Где тут надо его гонять? Вот я в час играю в PUBG, где его еще гонять? Где? В шахматах? 18 часов каких-нибудь там эмуляторов 3D Mario? В каких? Ты стример. Тесаи. Пам-пам. В каком я месте стример? Ты видишь количество людей онлайн? 13. Где я стример? Учитывая, что я себя смотрю, то есть это 12. Ну серьезно? Одно название. Так, 60 FPS, норм. — 90 FPS, Димка, нет, другие смартфоны не надо графику на минимум ставить. Посмотри мои стримы в записи на лайв-канале. Вот вообще не надо. Открой просто. Просто открой. И ты все увидишь. Так, мне кажется, плохое решение сделал. Пам-пам. До скольки у чего зной? 3 No 7i. Да ты про что? Смотрел, Димка, и что? Вот сейчас я выставил не минимальное разве требование? Я HD отключил. Что мне еще надо сделать? Что мне надо? Кому мне помолиться, чтобы это дело начало работать? Напоминаю, что никаких оскорблений никого. Я вот просто спрашиваю, кого. У всех могут быть свои идеи. Всех уважаю, всех почитаю. Только я не понимаю, почему эта штука у меня не работает. Температура корпуса вообще норм. Ну, то есть он горячий, но у меня чехол снят. Периодически я включаю. Так, DSLR-ка. О! У меня ощущение, что мне сейчас бота приведут, чтобы я фраг один сделал. Потому что если не бота, то я закончу рано. Или он закончит рано. Хороший бот. О! Мне кажется, что мне бросили гранату. Ну и ладно. Их аж 2 здесь.
Раз. Крысятничаю. Помним, что их четверо, да? Даже если это боты, их четверо. Шлемак бы еще второй найти. Так, ТТК, побольше ХП и медленнее умирали. Да, лучше не играть, а просто рассказывать, какой он красивый. И что вот ощущение от него, что это настоящий флагман. Вот не то, что другие до этого были у OnePlus. А почему? А вот потому. Потому что где-то угол фотографии чуть лучше, чем непонятно у чего. OnePlus Crazy 12. Начинаем, как говорится, с хардкора. Завтра, наверное, тоже что-нибудь крутое буду гонять. Айку, наверное, 12. Гулять так гулять. Даже со вторым шлемом, да? Так. Мы уже поняли, здесь нет ничего. Внешка смартфона мало заботит. Потому что я все равно его одену в жирный чехол. Ну... А я вот без чехла играю. Что делать? Гадюка. Эти патроны выкинуть. Так. Все еще нет второго. Может, на Red Magic? Нет. Не знаю. Рассмотрим этот вариант тоже. А почему он не берет жидкость? Где самолет? Ага, у меня уже зона. Кто бы что ни говорил, надо валить. Red Magic overprice. Red Magic всегда overprice. Все равно его будет кто-то покупать. Знози, ну вот такие вот 63-58 FPS. Просто вопрос, да, зачем флагманы, если, окей, не играть, окей, экран, ну да, там больше 400 ppi, хорошо. Автономность пока очень круто, но мне, говорю, кажется, что он сейчас начнет очень люто проседать, и что вот эти вот процентики, они говорят о том, что он неравномерно разряжается. Выведем на чистую воду его. И, ну, яркость он сбросил, получается, через 50 минут только. Хотя, опять же, с таким FPS мог бы вообще не сбрасывать. Что по нагреву? Все норм. Что ему нагреваться? У него 40 FPS. Что, из-за чего ему нагреваться? Я без HD, без ничего. Ну, то есть, это уровень IQ Z8. S, наверное, даже. Необычного IQ Z8. Слишком ему круто до IQ Z8. IQ Z8 лучше в играх. То есть мы его как камеру должны покупать, по мнению кого-нибудь там. Так. Вот что я хочу поменять, так это вот это вот дело.
Там кто-то приехал. Боты на этих не катают. Камера с хорошим экраном. Ну, посмотрим на сравнение с iPhone 15. Хорошая здесь камера или нет. Давайте не будем спешить, как говорится. Тем более стоимость очень близка. Вы не против? Мы уже знаем кое-что. Можете посмотреть сравнение фоток ночных. И вы все поймете. Уже у меня на канале. В моем личном ТГ-канале есть сравнение фоток ночных. Точнее, есть исходники с этого и с еще 9 других телефонов. И чтобы не быть голословным, потому что ценник в этот много дешевле есть, чем OnePlus 12 с лучшими характеристиками. И я считаю, с лучшими фотографиями. Возможно, я не прав. Посмотрите. Если опять вы ищете камерафон без 4К 60 FPS на фронталку, ну окей, как говорится. Здесь уже залетался кто-то. И слава покемонам свалил. А я все еще с первой каской катаюсь, кстати. По птичкам. Если говорить о грустном. Так, здесь залутано, я не пойду. Скажи, это не пабговский подход, а я тебе отвечу. Я и не претендую. Мне надо максимально долго выжить, чтобы мы насладились разрядом на одной катке. Он не искал 5 минут. Что-то там. Опа. Опа. Где-то он садится. Ничего личного. И неужели я добежал до второй каски? Есть. Все, можно играть. Еще кто-то едет. Приехали. Решили внизу посидеть. О! Да, вдруг они там надумали бы чего. Тут получается 2, что ли? Да, но третьего уровня ничего нет, ну ладно. Тоже неплохо. Притом это, скорее всего, не боты, если на байке, правильно? Геншин. У 12-го iQOO или у 12-го OnePlus больше, чем у кого? Больше, чем у айфона? Вот это вот 12-й, это самая плохая тема. Так, все, и за ним бежал еще один. За ним бежал еще один.
Опа. Подняться здесь можно только и там. О! Не понял. Серьезно? Как так может быть? Вот как так может быть? Вот как так может быть? Как он меня мог вынести? Ген 3, по идее, уже будет неплохо свич тянуть. Может. Вообще. Как так может быть? Как так может быть? Окей. Так, вы говорите мне минимальная графика, да? Куда уже минимальный? Хорошо. Мы выставляем 90 FPS. Как говорится, абракатабра. У нас уже 78%. 12 плюс под Genshin, может, подстроили. Типа эталона прожорливости был. Хотя бы теперь старый ритейл жрет больше всех. Окей, так. Не знаю, под что кто кого сделал. Вот сейчас пока так. Графика. 90 FPS. Давайте, низкое качество графики. Низкая детализация. Разрешение по умолчанию. HD текстуры отключены. Сглаживание выключено. Нажимаю сохранить. Это вот просто мечта. Мечта любого самого нищенского смартфона. Я думаю, OnePlus 12 сможет. Да? OnePlus 12 под Genshin подстроили. Он же типа эталона прожорливости был. Хотя теперь еще старый Retail. А мне кажется, что сейчас мы увидим. Сейчас мы увидим. Димка, да, Димка 81. Теперь прям по-взрослому. Посмотрим, на что он способен. Уже минута. Опять по-взрослому какая-то подстава. У меня, кстати, самое интересное, на канале будет еще 11 дней висеть нарушение. Оно висело 2,5 года. 2,5 года оно висело. Из-за того, что когда-то мне понадобилось 78 роликов бомбануть, потому что кто-то подал на меня жалобу, что я короче, делал обзор на наушники, которые были копии AirPods, ну и они были днищем. Я так подозреваю, что продавцам это не понравилось, и они на Али подали жалобу, что, ой, на как это называется? Ну, в целом не понравились им мои обзоры, и в итоге я потерял самых на тот момент, как вы понимаете, вообще это чуть ли не самые востребованные обзоры. Хотя там было написано подделка AirPods. Так же, как копия. 60 FPS это глюк какой-то. Ну, подождите, вот вы мне Стоп. Как понять глюк? Вот глюк чего? Я сейчас смотрю. Во-первых, яркость не сбросила 690 люксов. Во-вторых, это не какая-нибудь там игрушка из разряда непопулярных покемонов. И в-третьих, эта штука не вышла недавно. Она вышла давно уже. Не одну неделю. Уже обновы прилетали. Ну, разумеется, я их тоже попытаюсь оправдать, но где вы это уже видели в обзорах? Уже кто-то ругал, да, OnePlus 12 за игрушки? Рассказывали про эту штуку? Или не совсем? Со смартом что-то не то. Я не знаю, что не то. Давай подожди. Вот сейчас в режиме реального времени. Там у людей предположение, что со смартом что-то не то. Вот он, OnePlus 12, без чехла, тестируется в онлайне, показывает великолепные, сколько там, 60 FPS. Condition периодически включается, чтобы было 16 градусов. И вот, кстати, сейчас еще раз включу его, потому что холодно мне становится. И вот так, пока у нас ничего не получается. Можно еще яркость, кстати, измерить, пока я не упал.
А то опять будут писать, что вот, Саня, ты опять нагоняешь, у тебя опять брак. Уже специально в Китае человек купил. О, смотрите, яркость он вернул. Кстати, он яркость вернул, пока мы проверяли. Вот так вот постоял чуть-чуть, отдохнул и все. Мне вообще не важно, что на 4PDA пишут в последнее время, потому что я вижу, как они удаляют негативные комментарии по поводу всего и чем, как бы сформулировать вам, чем как, ну, прямым текстом, мне какая разница. То есть они делают так, чтобы я не мог играть, правильно? При 60 FPS. Ну, то есть игровой режим сейчас у меня включен. Вот видите, гейминг. Никаких каких-то космических температур нет. Он показывает 60 FPS благополучно. Хотя здесь должно быть 90, к слову, да? Может быть залочена игра на 60 FPS. Давайте посмотрим лог по частоте. Кстати. Убьют, так убьют. Что, у нас уже это было? Но опять же, если даже лог по частоте отдельных приложений 120 Гц, 60 Гц по умолчанию. Вот, мы нашли в чем глюк. Но вот сейчас я включил 120 для него, типа. Если будет, вот, все, разлочилось. Все, целый стрим гнал, и мы все-таки разобрались, почему лог. 90 FPS он может. Но мы сейчас... Ага, и начались фризы. Вот зачем нужны стримы. Я, кстати, забыл про лог, спасибо, что напомнили. И вот для чего нужны два простых обзора, а потом один сложный. И он, кстати, шустрее начал работать почему-то. Вот такие вот дела. Ну, графон мы вернем потом, потому что вот сейчас вы видите это 35 FPS, 33, 45. Недолго музыка играла. 25, 38, 39. Зато вот при вас все сделал, вот при вас. И днище. Еще большее днище стало, да? А знаете, почему он, да, был ограничен был? Потому что как только он чуть-чуть больше напрягается, ему вообще трындец. Но мы же не будем об этом. Как это называется? Я зато добавил перчинки. Давайте. Теперь следующая стадия продавцов. Они должны прибежать ко мне в комменты, в телегу, и написать, что OnePlus у него лучше фотография была. Ночная. Ну, я, кстати, спрошу, у кого лучше на ночное фото, не по цене, а качеству. Вообще, как вам FPS норм все? Мы же разлочили. Ощущаете всю глубину глубин? О, я думаю, что это живой тип. Хорош. Хорош. Красава, надо теперь вернуть графоний. Надо вернуть, точно? Я сейчас лечу, и у него 59 FPS. Вот, все, разогрелся. Сейчас мы дропнемся, посмотрим, как он может профессионально нам показать FPS-ки. Но если не спрыгивать, мне кажется, все будет хорошо. Нет, мне зря так кажется, да? Ладно, не двигать. 39 FPS надо не двигать ничем. Чем вы еще мне поможете с 4PDA? Я говорю, меня просто бесит, я когда был еще 30-тысячным каналом, я начал писать там негативные какие-то вещи, и даже без ссылок на обзоры, и меня начали банить. И потом я заметил, что в чатах еще и удаляют комментарии. Ну, утрированно, ты становишься модератором, ты там закупился айкушками 12-ми на Авито, у тебя 80 штук, становишься модератором ветки. Ну, что ты дурак, что ли, чтобы позволять там какой-то лютый негатив? Разумеется, ты будешь вести эту ветку, она будет более-менее адекватна. Для чего? Потому что тебе тоже надо понимать, какие у тебя проблемы с этим устройством могут быть в перспективе, что тебе его продавать. Но я говорю, я этой конторе, опять же, я же на нее не гоню, я всем говорю, идите на 4PDA. Для чего? Для того, чтобы размыть ответственность. Но на Твиче я же могу говорить свое мнение, реально. Это субъективная штука. Понятно, что на Ютьюбе вряд ли кто-то досмотрит час 20. Напишите, кстати, кто реально досмотрел до этого момента. Мне кажется, что мало кто, но мне прям интересно,
кто-нибудь в X2 досмотрел до того момента, что я вспомнил, как 4 Так же, как меня бесит Мегамаркет в первую очередь за это. Не за то, что там баллы списывают, не за то, что там реклама не соответствует, как на Яме. Ты на Яме только выкладываешь ссылку на какой-нибудь товар. Они мне раз 500 писали уже. Почему ссылок нет? Потому в телеге скидок. Потому что как только их ты выкидываешь, где-то он через 10-5 минут, ну где там 90 FPS норм, он еще больше лагать стал. Ну и ладно. Зато мы видим реальный OnePlus. Настоящий OnePlus 12, в котором многие хотят разбираться несколько недель, пока его продают, чтобы его успели продать. Как и пиксели по оверпрайсу. А теперь пиксели 8, там, не знаю, чуть ли не за еду меняют на пиксели 8 и 8 Pro. Посмотрите, как цены дропнулись. Потому что люди получили и все. А я скажу, что я говорил, вот такое я плохое существо, что даже не мы идем на север. Я говорил, что эта штука подешевеет опять, будет просто нищенский ценник, и все, и вы сможете спокойно их покупать уже. Потому что их все равно не допилят, потому что это Tensor. И народ с ними походит, и потом будет ценник из разряда «ну только купите нас». Вот так народ и покупает. Так, к чему это все? Не к тому, что я такой весь хороший, а к тому, что слушайте старых взрослых блогеров, дядек, у которых нет никаких магазинов, а есть только площадки, которые, в принципе, он хает. Я, кстати, до сих пор с Али воюю, они мне не дают списывать баллы, и я у них во фродовском списке. То есть, чтобы вы понимали, Али как бы знает, что я блогер, но я у них в фродовском списке, типа, я слишком много покупаю. Они пишут, не хочешь быть в фродовском списке, покупай меньше. Ну, зашибись, да? То есть, я покупаю для обзоров технику, чтобы потом... Притом я покупаю сейчас уже, получается, больше технику не в Россию. Ну, по объемам и по суммам. Но почему-то блочат у меня русские аккаунты, хотя я туда покупаю дешевые только товары. Короче, это жесть какая-то. Так к чему это все? К тому, что я им пишу, что они типа разбираются, что чуваки, вот вы прикиньте, у меня есть какая-то аудитория. А я им даже не могу сказать, что можно списывать баллы, потому что у меня баллы не списываются. А каждый раз пишу, можно списать? Возможно, но у меня не списываются. И все, и народ, соответственно, делает выводы, что можно быть даже крупным достаточно блогером для, опять же, всяких мелких штуковин с Али. То есть, ладно, я не крупный блогер, но я крупный блогер для чуваков, которые шарят в Алишке. Кто там больше меня шарит? Не так и много людей. Я бы сказал, что я могу по пальцам пересчитать тех, кто шарит именно за покупки на Али... Про покупки за покупки. Не знаю, как правильно вам сказать, чтобы было комфортно и удобно. И к чему это все? К тому, что даже у меня просто блокнут аккаунт для списывания баллов. Чтобы вы помнили, там в 2021 году они мне вообще блочили аккаунт из разряда, что я не мог ничего покупать. Потому что я, видите ли, слишком много покупаю, им кажется, что я на перепродажу. Фигня, что устройство только, извините за мой французский, но по факту я устройство покупал исключительно одно. То есть я не покупал по 4, по 5. Я покупал один смарт. Ну просто, когда у тебя 300 с лишним дней в году, 365, у тебя 365 должен быть минимум девайсов, а еще под лайв-канал, правильно? То есть у меня же есть еще те девайсы, которые я только на лайве делал. А к чему это все? К тому, что контора абсолютно недальновидная. Вот. А маленькие магазины могут и поменяться. Как тема с QR-кодами, допустим. У меня даже в платных обзорах, в рекламных, нигде нет QR-кодов. Почему? Потому что они требуют, а вот посмотрите, у нас уже была история политическая с этими QR-кодами. Народ просто подменил и все. То есть ты добавляешь QR-код в описалку к ролику, либо в графу, и все. И любой чувак с правильными руками может туда повесить что угодно, начиная от казино и заканчивая каким-то разводиловым лютым. Или программой левой. Вот поэтому я еще и ссылки на программы не делаю тоже никакие. А когда на предприятии работают необразованные люди, печалька. Ну, вот, говорю, как можно было главные две вещи какие? Это камера и игра. Многие напишут, мне нужна ни камера, ни игра, окей, тач. Вот здесь от того, что тач на... Мне кажется, тач не выигрывает от того, что здесь экран водопад. Вообще никак. Фронталка, кстати, по сравнению с S23 FE просто волшебная по размеру. Но опять же, это по сравнению с S23 FE. Сядь в тачку, что я и планирую сделать. Тесай, не командуй. Я не знаю, я видел только положительные обзоры на этот смартфон. Но по моим тестам все печально. Я видел первые обзоры, они прям вау, беги, покупай.
Беги, прям лети. Я и напоминаю, что OnePlus 11 моих тоже не было в... Так. В перечне. В перечне устройств, которые я в топ-10 запихивал. И на меня очень сильно бомбили. Я понимаю, я, знаете, вот тоже такая интересная тема. Я много аудитории получил с пиаром OnePlus 9 Pro. Волшебный телефон был, и 10 Pro за свои деньги, потому что продавали их за копейки. А почему их продавали за копейки? Да, потому что у них были какие-то проблемы. Но рассказ не про это. Рассказ про то, что дело не в том, что я переобулся. Эта модель другая, стоимость другая. Правильно, они там забрали их Oppo, сделали под ColorOS много всего. И в итоге решили просто на бренде хайпануть как... Ну вот зачем мне раскладушки от Oppo и OnePlus одинаковые? Ну вот что это за свинство? Они кого пытаются нагреть? Вот ради чего? То есть две одинаковые раскладушки и у Oppo, и у OnePlus. Зашибись. Ну вот ради чего так делать? Зачем так делать? Это как минимум некрасиво с их стороны. Вот это зарубы. Интересно так. Опа, опа, опа. Может быть, успею уехать? Успею. Хорошо меня цепанули, но я успел что-то взять. Я такой молодец. Я не совсем понимаю, что я делаю. Мне кажется, это неразумно, но ладно. Я на IQ 12 еще не делал обзор, а ты можешь выбирать, что хочешь. Я не говорю, что покупать. Подождите, я как раз пытаюсь убедить, что если... Почему я там Poco F3 в кружки добавляю или фотки? Потому что если у вас нормальный смартфон, который вас устраивает, зачем вам его обновлять? То есть что вы получите? Чуть лучше камеру? Окей. Лучше игровые возможности? Нет. Лучше сенсор? Не факт. И скажи мне, что я недостаточно крут. Да, я недостаточно крут, окей. А так все было хорошо. Ну ладно. Пон засчитан, да? Так, магия в чем? Почти Тесай, да. Поверил в себя. Надо было присесть хотя бы. Хотя бы надо было присесть. Я не знал, что там второй тип. Я видел одного. Ну, логично, что это я против сквадов играю. Как ему стало плохо, 1:40. Но ест он и правда мало. Ну, он ест мало, потому что ведет себя как хуже, чем IQ Z8S с 20-ник. Но мы не будем об этом, правда? Мы же тактично промолчим. Мы скажем, нам надо разобраться еще. Опыт будет позже. Сейчас за первый месяц все продадут первым этим клиентам, а потом уже можно будет его разнести. Понимаете, почему меня недолюбливают, да? Ну, я как бы сам себя недолюбливаю. Если бы я был чуваком, который купил бы этот смарт, что бы я говорил? Ну, его допилят. Ну, допилят. Где? 4К 60 FPS на фронталке появится? Нет. Модули переключения с ультраширика на основной модуль? Нет. Лучше станут фото, чем у Vivo X100 Pro. Когда у тебя один концерн BBK, а Vivo является флагманским устройством? Нет. Там сенсор не позволит, в конце концов, среди концов. И к чему это все? OnePlus крутой, мне очень нравятся переключатели, я люблю этот бренд. Но даже сейчас им надо сбросить было бы 10% стоимости, ну и оптимизировать что-то. Вот надо что, видите, в ролик показывать. 89 FPS вначале показал, и все. И все в огне. И все счастливы. А не вот это вот, то, что я устраиваю. Так, а что у меня завтра, кстати, по плану?
И летим. Так. Димка, так а с чего ему не вывозить при 60-59 FPS? Сейчас он вообще на минимальной графике. И такие лаги. Вот, а что у него случилось за 2 часа? Он что, перегрелся, что ли? Почему он должен был устать? Ладно бы он с перегревом бы был. Расшифруй. Пинг, конечно, просто нереально шикарный, да? Ощущаете всю глубину глубин? Так, и... Нет, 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 не получится, не получится, не получится, не получится, не получится, не получится. Получилось. Yes. Впервые за историю канала я смог дропнуться сюда. Хотя ладно, я до этого не пытался, но... Но если бы попытался бы, все равно так хорошо бы не получилось. Пам-пам. Сейчас я залутаюсь чуть-чуть и начну опять вам отвечать. Пока не могу. Хотя уже могу, наверное. Так, там стрельба была? Нет. Так он еще и... Ну, вот сейчас пока микролагов нет, до этого были микролаги просто лютейшие. Фиг с ним с FPS-ом. Так, пулеметик. Давайте возьмем пулемет тоже. Мне нужна оптика и какой-нибудь... Ну вот так. Притом на OnePlus я не копировал ничего. Опа. OnePlus у меня чистой воды скачано все на живую. С нуля. То есть иногда, когда копируешь, он глючит. Я много чего копировал. Но чаще всего я просто, если вижу какой-то глюк, я потом сношу его. Опа. Первый раз, кстати, эту штуку открываю. Интересный новый экспириенс. Опыт. Сейчас опять напишут, что я еще использую. Хотя вряд ли кто-то напишет, кто 1,5 часа высидит стрима в записи. Но, возможно, кто-то и высидит. Так, все. Минька. О, СЛР-очка еще. Так, и что, он там же прыгает? Так, так, так. Я запутался уже, где этот тип? Опа. О, вы заметьте, вообще какой крутой. Он меня завалил пистолетом. Он меня завалил пистолетом. Насчет приоритета яркости. Повторяю, что она уже сбрасывалась. Уже сбрасывалась. И сейчас она не сбросилась, кстати. Закрылся он. Да нет, это я ступил. Причем здесь он-то? Какие к нему претензии или проблемы? Он прыгал с пистолетом. Ты слишком радикален, допилить они допилят. Вопрос когда, вопрос в какой степени и вопрос что именно и в какой ценник они будут после этого продавать. И опять же, я считаю, что я дал им месяц, я вот как блогер. То есть у меня не с завода это все дело привезли за 2 дня или до продаж. И на данный момент это сырой кусок мыла. Мое мнение, субъективное. Да, он снимает неплохо. Я не назову этим все равно его лучшим камерафоном, вот хоть убей. Если, опять же, люди там
вот с этой темой я первый, там еще что-то. Я много, кстати, делаю, что первый, но никогда не пишу первый обзор. Ну, потому что ты даже это дело не в понтах. Я бы хотел, наверное, так понтоваться. Мне кажется, что просто если ты это делаешь, ты должен быть всегда первый. Всегда. А это какая-то, с одной стороны, скачка, ну, скачка, то есть ты ставишь приоритет не то, что ты не разобрался. Вот с Эфье, я не знаю, что о нем говорить. Я вроде и не хотел его ругать, но после сегодняшнего полного днища с отсутствием Твича даже, ну, будет опять стандартный разнос, как у всех блогеров на него. Да нет, не стандартный, потому что кто-то ему шанс давал какой-то там, может быть, это днищенский смартфон. Просто вот не смотрите меня про S23 FE, и в топе он точно не будет как А54, S23 или S23 Ultra. Это днищенский смартфон. Лагучая, гэза, безумное количество денег. А к чему это все? К тому, что он тоже, когда давно уже вышел. Вот я его купил и уже давно гоняю. И не буду писать месяц с S23 FE, или там неделю, или полгода. Еще круче, самое прикольное, это когда мы, блогеры, пишем там полгода с каким-то смартфоном. Ничего, что там до этого было, не знаю, 54 обзора за последние 2 месяца на разные смарты. Там полгода. С другой стороны, у всех кликбейт. У меня всегда, допустим, кликбейт лучший, топ, супер. Нет, супер я не использую. Топ и лучшее я все время использую. И просто вопросики добавляю. И это народ тоже лютейше бесит. То есть, если бы меня это бесило, я бы так не делал. Меня это не бесит. Потому что я вопросики ставлю. Ну а как там? Это уже будет вопрос дня. Это как на всякие браслеты. Но смысл на них смотреть обзоры, либо на часы за 3000 рублей. Все плюс-минус одинаково. Если люди смотрят, значит они понимают, чего они хотят. Ну, как бы, как развлечься, посмотреть про какую-нибудь штуку. Ну, я говорю, если вы хотите купить какой-то смарт без выделываний, вот не смотрите мой конкретно обзор. Или мои тесты. Потому что это как-то все время, чаще всего будет каким-то печалью. Ну да, а другие люди любят там первый в России, первый в Удмуртии, первый в Башкирии. Что? Но это какие-то комплексы уже. Причем здесь первые? То есть я сейчас вам объясню, почему я делаю, ну, бесплатно, как блогер. Для того, чтобы у тебя ранжировался ролик в поиске, ты делаешь топ, лучший, ну вот это слова, которые люди ищут. Слово первое они не ищут. То есть это какой-то уже просто, ну, я не знаю, в чем прикол. Мне, в принципе, все равно, это их жизнь. Вот, но и потом объяснять, почему ты первый. Это знаешь, как у меня самый серьезный авторитет. Ну, это как детский сад, трусы на лямках. Хотя, опять же, если бы это было самое высокое по категории слова, я бы его также использовал. То есть писал бы первый стрим-разнос с OnePlus 12, первый тест в PUBG в России, первый обзор одним кадром. Что? Ну, с другой стороны, у людей есть просмотры, значит, они шарят. Вот. У меня, как говорится, есть 3000 просмотров на один ролик на основном канале, и я рад. Без как-то преуменьшения. Я серьезно смотрю, чтобы 3000 было просмотров за 24 часа, и тогда я удовлетворен. И копаю дальше то же самое. Вот, такая низкая планка у старого Александра. В третьем лице я себе говорю, да, самому противно. Так, X4, X6. Гадюку сюда, сюда и вот так. Все, я думаю, норм. В огне. Последний мой совет. Анкерсы Sport X10 благодарность. Опять же, за какой ценник? То есть, когда ты смотрел в телеге скидок, ты покупал, да? Ну, просто... Если за норм ценник, то да, то это прям мечта. Тихо, вот он куда-то туда спрыгнул. Опа. Мне кажется, вот он там дропнулся. Это второй был уже. Ну и да, он бы меня вынес, если бы у него было оружие посерьезнее. Видите? 20 хелфов снял. О, какие тормоза-то. Ну, надо на этот смартфон еще попозже посмотреть. В общем, через полгода. Не,
я даже, какая разница, вот окей, через полгода он будет норм. Что за фриза? Через полгода выйдет опять еще OnePlus 13 уже. То есть ради чего? Флагманы выпускают, чтобы через поколение их покупали. 59 евро. О, жесть. Так подожди, в Германии есть Алишка, и там есть жирные очень промокоды. Ты никогда не обращал внимания, это просто жирнейшие промокоды. Зайди в мою телегу скидок, специально там 600 человек, но она под зарубежной Али. И там есть глобальные промики, есть там Алишка. Потому что тебе даже с налогом будет дешевле. Вот. Но это тебе такой лайфхак. 59 евро, вообще космос какой-то для них. Они, по-моему, торговались по 28, что ли. Вот. Димка. Вы ощущаете, мы сегодня... Вот это уважение OnePlus. Мы сегодня... 89 FPS держит, вы видите? Только он как-то местами так лагает люто. 72. Да, приехал кто-то, и все. И он уже сказал, до свидули. Ули-ули. Так, а куда они приехали? Понятно. Никуда, откуда, да? Угу. Мне кажется, на этом авто они и приехали. Вопрос, куда они спрятались? Вот туда. То есть они ушли наверх. Чтобы палить тех, кто придет за дропом. Сверху вниз, да, скачет капитально. Стрельба была здесь. Он же даже забыл, где дроп был. А вот он. Давайте еще наверх поднимемся. О, да. А зачем мне только из-за третьего броника, да? Ее все видят, скорее всего. Ага, еще один дроп. Ох ты, ёшки. Вообще люто тормозил. Я не знаю, как я его так вынес. О! Шки-го-гошки. Надо было предположить, что... Что у нас там? Час 56. Может, он меня тоже возьмет в группу? Ага, нет. Меня он не захотел брать. Ладно, что у нас в итоге? 17% в час плюс-минус. И я бы мог сделать могучее лицо и рассказать, что... Кратко. 1080p 30 FPS может он стримить. Не забудьте подписаться на телеграм-канал Скидок Взаимопомощи, мой личный телеграм-канал. Обязательно поставьте лайк этому ролику. Обязательно поделитесь с другом, который собирается покупать iQOO, точнее OnePlus 12 Pro. В пруфы можете скинуть мою личную телегу с уже фотографиями на OnePlus 12. И я не знаю, мне кажется, ну вот скажите честно, я же всегда разношу все, или я где-то лоялен? Я где-то лоялен, я обзор одним кадром буду делать, посмотрим, какая у него камера. Мне не кажется, что я должен быть лоялен к OnePlus 12. OnePlus 11, повторяюсь, ни в каком из моих топов не был. Я этим горжусь. Этот ест. Что у нас по процентам? 65%. Так. Вот, этот съел всего 35% за 2 часа.
Все видели? Выводы делайте сами. Кто-то может сказать, что он потом... Под что они должны его допиливать? Под Genshin его запилить намного сложнее. Чтобы сравнить, кто лучше... То есть сейчас я уже даже в игровом режиме его пытался, в минимальных настройках. В него играть хуже, чем в смартфон, который стоит в 4 раза дешевле. В 4 раза дешевле может быть смарт. И на старте продаж у этих смартфонов, которые в 4 раза дешевле, все намного лучше. Камера. Хорошо. Сравнивайте камеру. Исходники обязательно скину. Делайте выводы. Ни с какими андроидами я его сравнивать не буду. Я буду сравнивать его с iPhone 15. Насчет андроидов идите туда, где нужно продать эти андроиды. Понимаете? Я еще раз повторяюсь. Я сравниваю с iPhone 15 по задумке, чтобы вы приходили ко мне, смотрели, как далеко андроиды, флагманы ушли, и оценили для себя, готовы ли вы ходить со смартфоном, у которого игра хуже, чем у смарта в 3 раза дешевле, а камера хуже, чем у самого днищенского айфона. Вот. Да, и норм смартфона S2 Pro делает вообще много чего. S1 у них. Вообще какие-то шаги назад, просто танцы назад. И если сказать, что там, а что, другие смартфоны лучше, лучше. Вот. Яркость он сбрасывал, но восстанавливал. Почему у него такой FPS в минимальных настройках графики? Потому что за месяц они так оборзели, что они ColorOS не могут допилить под PUBG Mobile New State под минимальные настройки. Не забудьте подписаться на этот канал, поставить лайк. Делитесь с друзьями, кто купил OnePlus 12 или планирует купить. Пусть они вам рассказывают, что смартфон не про съемку, не про игры, а для души. Потому что он красивый. Ассоциируйте их тогда с людьми, которые покупают вот эти вот 60-герцовые штуки. Другие ассоциации я включать не буду. Ну вы поняли. Добра и удачи вам, дорогие друзья. Девайсу однозначно да для фанатов OnePlus. Ярых очень. Те, кто это посмотрел и все узнает уже.